Привет, вы на канале Аватим, и сегодня, как все люди, мы будем делать кроссворд челлендж. Да. Вторая бутылочка. Как так, примерно мы сейчас будем делать, ставить на, угадайте, что на ванну. Да, примерно. Блин, куда же мне вот так поставить? Вот так вот будет видно. Вот. Итак. Не получилось. Это еще много раз. Понятно? Вот. Ой, все, в ванну полетело. Ой, все, в ванну. Ладно, пробуем на раковину. На раковину она теоретически не стоит. Вот. Я зато в раковину поставил. Это ничего. Теперь нам задача поставить вот сюда. Нет. Да, блин. Она почти поставилась. И ладно. Так уж и быть. И вторую. Это был пробник. Вторую. Две бутылки простоквашино. Не поставила, только одну поставила. Так. Я сейчас обучу этого делать. Вообще, просто берете бутылки любого, чтобы был хороший набор. Наливайте примерно вот столько воды, как вот этой бутылке. И вы должны перекинуть и перевернуть. Но есть много способов перекидывания. Надо приловчиться. Вот. Есть такой способ. Я таким не умею. Но возможно еще вот так. Просто. Я поставила раковину. Смотрите. Вон, в раковине она стоит. Я ее поставила. Так, ладно. Теперь просто. Я примерно рассказала, как это делать. Просто нужно приловчиться. Раз. И два. Примерно так. Теперь попробую сделать вот так. И стоит. Ну, если привозность, я чуть приворался, но просто нужно вот приловчиться. Я довольно приловчился. Так что мне уже попробую сразу же две поставить. Получилось сразу же две, но у нас не всегда получается. Так, пока еще раз показываю. Еще раз показываю. Раз. Это почти. Да. И нас пригласили на день рождения Кирику на 50 лет. я поздравляю всех с днем. Пойдешь или будешь жемчугом дома? Жемчугом был. Итак. Goodbye.